Мои собаки заболели питомниковым кашлем. Питомниковый кашель – распространенное вирусное заболевание и передается воздушно-капельным путем от других собак. Симптомы. Собака хрипит, кашляет, отхаркивает белую пену и слизь. Почти всегда симптомы регрессируют после 5 дней, и через 2 недели наступает полное выздоровление даже без лечения. Обычно ничего страшного нет, но следует обратиться к ветеринару, чтобы не допустить осложнений.